Сегодня вы увидите, как я буду показывать самоделку из лего машину. Вы, я вот по предыдущим видео показывала про игру Clash. Крошел... Не, уже не помню, как называется. Но уже все ее видели. Это мое первое видео было. Это второе мое видео. Сегодня я вам покажу мою военную машину такую, классную. И вот она. Красиво, да? У нее открывается передний и вот этот. Подвижность еще у нее, она едет хорошо. А вы спросите, а где дверь? А все знают, что тут дверь должен быть, а тут его нету. Вот, тут проход. К, сейчас я покажу. Это проход к внутрь машины. Чтобы вы знали. А двигатель вот тут. Сейчас я вам покажу. Вот, похоже, где вот эти серую, вот эту серую штуку посередине. Это мой, это мой двигатель. Вот там. машина очень классная. Я ее хотел у досконалов, но не сильно. У нее появился впереди знак. Сейчас покажу. Вот, сейчас, вот видите номер с, с лампочками. И тут канал в заднюю часть. Вот, зеленую, видите. Сделал дырки. Чтоб там было, выходил дым и можно было стрелять сзади. там залезть двигатель и под двигателем стрелять, потому что там может быть пушка будет и всякое. Еще. Сюда входят в три фигурки можно ставить. Я сейчас занят, простите, я не могу сейчас задавать.